Вірно осичний понеділок. Але традиційно про те, як ми почнемо нашу з вами розмову, ми просимо на шляхів. От прямо зараз поставити цьому відео лайк напередок, що не сподобається а потім забирати. Також напишіть обов'язково коментар, звідки ви нас дивитеся, бо все читаємо, все бачимо. Бачиться і пан Роман Світани обов'язково підпишіться на наш Ютуб-канал. Ми тим часом розпочинаємо з цікавої бавовни, яка сьогодні трапилась тимчасово окупованому Криму на російському російській секретній військовій базі ППО на горі Айпетрі була здійснена атака з застосуванням ракет Штом Шедол, наслідок чого загинув командир Олександр Колаков. Про це нас переконують російські проводиські змі. Тож що вже вам пане Романе відомо на цю хвилину про цю атаку, як Віліка Російське ППО могло пропустити удар, та що вже відомо про цього командира вам. Продолжается выполнение задачи по завоеванию превосходства в воздухе. Так она на сленге военном звучит. Для, этого, для того, чтобы потом вышли на работу истребители после захода F-16, для того, чтобы можно было работать большим количеством ракет, допустим, по тому же Керченскому мосту, нужно уничтожить радиолокаторы, Россиян радиотехнические войска их и, естественно, зенитно-ракетные комплексы системы противовоздушной обороны. Эти, эти ЗРК они практически стационарные. Дело в том, что разворачивание сил средств ПВО происходит на возвышенностях либо на, на, вот на той же горе Айпетри, в том числе, там в районе Феодосии. У нас есть эти, эти локации. Это еще старые советские локации на них разворачивались еще советские системы противовоздушной обороны. Основные это были С-300, ну, по крайней мере, на, в конце, перед развалом Советского Союза. То есть эти локации, естественно, мы знаем. После разведки, до разведки, уточнения, корректировки выполняется уничтожение этих зенитно-ракетных комплексов, радиолокаторов и штабов, и систем управления как таковых, на которых находятся Штабы ПВО, то есть штаб войсковой части, которая контролирует эту, допустим, это направление, вот за последние несколько месяцев уничтожено и ракетами, нашими украинскими ракетами Нептун, несколько комплексов уничтожены с скалпами, несколько комплексов. Вот удар, очередной, был удар Stormшеу по горе Петри», по этому, по этой системе противовоздушной обороны. Хорошая, то есть хороший улов, если так можно сказать. Наша авиация постаралась, так как ракета Storm Shadow, либо Scalp, в зависимости от производства французская или великобританская, запускается и сбрасывается с самолета Су-24. Наша авиация отработала. Пане Романе, також повідомляється, що ворог зайшов на околиці Вовчанська та на місцевий м'ясокомбінат. Про це говорить журналіст Юрій Бутусов. Місто залишається під нашим контролем, але до оборони воно не підготовлене. Саме за словами цього журналіста. Наскільки загрозливою ситуація залишається на Харківщині, та що з оборонними укріпленням? Волчанск находится в четырех, ну по крайней мере, начало, городская черта в четырех километрах от линии границы. Создать серьезную линию обороны между Волчанском и линией границы под постоянными российскими обстрелами просто невозможно. Поэтому потому линия обороны создана с включением в том числе и Волчанска в общую линию обороны. По-другому не работают эти системы, то есть все приграничные города, поселки на глубину где-то до 15 километров, это под 100%, а так до 30 километров работа армейской артиллерии ⁇ это большая опасность, и потому и системы обороны, определенные механизмы, фортификационные сооружения отстраиваются с учетом того, что город, в принципе, при нанесении удара он попадет под большие... Будут нанесены большие разрушения, по крайней мере, этому городу. Потому здесь с точки зрения военной фортификации просто по-другому нельзя было выполнить эти оборонные комплексы. То есть сам Волчанский является режимом системы обороны, в том числе и промзона Волчанска, те же мясокомбинаты и так далее, и тому подобное. То есть это Волчанск в этом смысле Ждет такая же судьба, как Маринки, Авдеевки, Бахмута. Это надо принять, это надо понимать. То есть другого просто не может быть. Это приграничная, прифронтовая зона. И там нужно было просто раньше вывести оттуда людей. И, может быть, вот какой минус есть, по крайней мере, я его так серьезно заметил. Даже при отстроенных системах фортификации, может быть, недостроенных, в основном отсутствуют минные поля. То есть зона... Обеспечение так называемое, вот она там полностью не отстроена, мин очень мало и можно было минировать разными механизмами, в том числе дистанционным минированием, но не замечено по крайней мере таких серьезных плотных минных полей. Потому если говорить вот об минусах, так это вот именно с этой с этой стороны есть действительно упущение и, скорее всего, из-за этого заменен сейчас Начальник АТУ оперативно-тактического управления. управління, от якраз пане Романе. На фоні всіх насправді доволі тривожних сигналів на фоні наступу російських військ на північ Харків. Як вже ви сказали, в принципі було замінено командувача АТУ в Харків. Ним став Михайло Драпати. І також маємо доволі свіжу інформацію про те, що частину 3 третьої штурмової бригади перекинули саме на харківський напрямок. Про що это может свидетельствовать та насколько третя штурмова має укрепить этот напрямок? То, что россияне будут проводить военные мероприятия ну, разного уровня, тут нельзя сказать там, о широкомасштабном наступлении или еще. Пока еще определить, то есть до, до какой степени они готовы двигаться. Но даже сейчас, на данный момент, это сложно, так как у них не развернутые резервы. Резервов у россиян нет. То есть их выписывают билет в один конец. Постоянно гонят на убой. Россияне это прекрасно понимают, так как понимают общую дислокацию войск своих в том числе. Знают, что это обратно, а там уже оттуда никто не вернется. Но, но тем не менее. То есть они выполняют эти задачи. И вот механизм проникновения или глубину проникновения на нашу территорию все будет зависеть от количества вот таких бригад или подразделений, которые, которые будут переведены в качестве резервов, использованы на линии боевого соприкосновения по Харьковщине. Вот тройку туда перебросили, несколько бригад еще до этого были переброшены. Причем до того, как они начали движение. Где-то за несколько дней в этом районе были развернуты бригады, причем снятые перед этим с Восточного фронта понимая эти процессы, Главное управление разведки знало про все эти планы, и мы с вами это проговаривали, просто вопрос времени, когда они начнут. Ну вот начали они чуть раньше, причем вот именно вот это чуть раньше для россиян и ударило, по ним же ударило. У них нет подготовленных резервов а вводить в, в какие-то оперативные прорывы. То есть почему и билет в один конец? А с нашей стороны, да, мы, нам пришлось использовать резервы, снятые уже с восточного направления, и использовать некоторые части, которые на данный момент были на доукомплектовании. То есть те подразделения, которые доукомплектовались, получили западное вооружение. Сейчас идет серьезный поток западного вооружения, это уже все подтверждают. То есть начинает напитываться фронт оружием. Единственная проблема сейчас в готовности войск количестве личного состава и вот перемещение войск в том числе. Тройка точно. Это боевое подразделение. Она поможет нашим ребятам, которые на данный момент там развернулись, встретили врага, готовясь к этому удару, потому что ничего неожиданного, естественно, не произошло. Пане Романе, также з'явилася информация, что на Донеччині підрозділи силы обороны збили ворожий Су-25, про це Генштаб також ми пам'ятаємо, що декілька днів тому так само було збито су 25 і додатково до цього українські військові збили російський вертоліт Ка-52, Його ще називають алігатор. Про це повідомляю з посиланням на 47-му окрему механізовану бригаду. Загалом, ось таке вже системне за останні дні, за останні декілька днів знищення ворожої авіації. Чи свідчить це про те, що ми отримали підкріплення? і Що ми отримали додаткову протиповітряну оборону, яка відповідно працює зараз на фронті і збиває російські літаки? Пока мы несколько месяцев были на голодном пайке по боеприпасам, в том числе и по ракетам, особенно к ПЗРК и к системам малой дальности, это, это, это тут же определили это наши противники. Враг использовал это время для того, чтобы наносить удары с помощью армейской авиации. Вот вертолеты практически по головам ходили, а потом уже нагло начали действовать и летчики штурмовой авиации, Су-25, это штурмовики, заходили на наши позиции, то есть понимая, что у нас нечем их просто сбивать. Так вот эта наглость российская сейчас, она им же боком и выходит, потому что мы получили уже достаточное количество ПЗРК, ракет ЗРК. А россияне с наглостью, так сказать, не, не умерили этот, этот пыл свой, и они сейчас нарываются на такое серьезное противодействие. До россиян будет долго доходить, но это хорошо. У них такие мокрые фитили, горит очень долго. И вот пока до них дойдет, что каждый день будет, будет минусоваться российский борт, пока они еще будут этой наглостью пользоваться. Ну, в этом смысле мы показываем хорошие результаты. Сейчас ребята неплохо работают. То есть, ну, и спасибо большое нашим партнерам в этом смысле. Помогли хотя это спасибо на такое, через слезы называет. А несколько месяцев мы без ракет сидели на передке, то есть быстрее надо просто думать, потому что это жизни наших людей, жизни наших солдат. І ми просимо наших глядачів підтримати лайком це відео, поставити в першу чергу подивайку нашим військовим захисникам, які продовжують боронити нашу країну. І відповідно, ми завдяки ним бачимо такі повідомлення про збиття літаків, гелікоптерів і про відбиття ворожих штурмів. Також напишіть звідки ви нас дивитеся. Ми все бачимо, читаємо і напишіть слова, коментарі щодо. Аналітики, так з від Романа Світана, теж все читає, все бачить, і ми від себе дякуємо вам. Також, пане Романе, свідкуємо і за новим серіалом в Кремлі. Я кажу про ротацію цікаво, куди дівся міністр Рязанського сахара Патрошо. На вашу думку, його куди його можуть переназначити, і чи пов'язуєте ви підрив будинку в Білгороді з останніми кадровими змінами в Кремлі? Как только Патрушева назначили в августе 1999 -го года руководителем службы Федеральной службы безопасности ФСБ России, буквально через месяц начались подрывы домов гражданскими лицами. То есть больше 300 человек, когда погибло, сотни ранений, в свое время были работы ФСБ в чистом виде. Патрушев после того, как ФСБшники спалились в Рязани, их вытаскивал из РОВД, прикрывая всякими рассказками, что это были мешки с сахаром, а не гексоген. Оттуда и пошел мем «Рязанский сахар», это как раз откуда. И вот это назначение Патрушева в 99-м, в августе, в сентябре подрывы, ну а дальше чеченская, Путин президент России и так далее и тому подобное, вот привели к некоторым проблемам, в том числе уже с работой ФСБ. И в Крокусе, ФСБшники сильно спалились, пытаясь повесить на украинцев это, это действие, которое, в принципе, они же и организовали. И подрыв утром, а скорее всего, это и был подрыв, потому что, ну, по крайней мере, по видео не видно захода ракеты. Никакой. Значит, подрыв. Раз подрыв, опять ФСБ, опять Рязанский Сахар, и к вечеру Патрушева убирают. То есть, скорее всего, есть здесь такая прямая связь этого действия утром в Белгороде и вечером снятия Патрушева. Ну а перемещение, этот цирк со сменой кровати и девочек в борделе российского военно-политического руководства, уже, он сильно уже к изменениям на линии фронта не приведет. То есть поменяли кровати, поменяли девочек, ну а результат останется таким же. Пане Романе, також додатково про те, що на місці руйнування під'їзду багатоповерхівки в Білорозі знайдено уламок ракети. Вони схожі на деталі від зенітної ракети до комплексу С-300 або с 400 Про це пише український військово-аналітичний телеграм-канал-полковник ГШ». Ми пам'ятаємо, що окупанти вчора говорили про те, що різні версії пропускали. Про те, що це нібито Україна запустила або ж авіабомбухамер, або Точку У, або ж запустили ракету «Атакамс», з ем, нібито так, пропускаючи, що вперше вдарили західною американською зброєю по території Російської Федерації. Ем, на вашу думку, як такі заяви сприймаємо? Давайте не внутрішні споживачі Російської Федерації, а наші партнери, які так само бояться ескалації з боку Росії? Дело в том, что у наших партнеров хорошая разведка. Они прекрасно осведомлены о планах, в том числе и Патрушева, той же ФСБ. Это так ярко доказывает даже наше главное управление разведки, зная о планах россиян. Потому вот на наших как раз партнеров это никак не действует. Они прекрасно понимают, они точно знают, кто подорвал дом или, по крайней мере, по какому из-за чего погибли сколько сейчас 15 человек россиян, то есть мирных граждан, среди которых могли быть и этнические украинцы, кстати. Белгородщина — это украинская территория, если смотреть, кто где родился. То есть получается, что наши, нашим партнеры, наши партнеры на это абсолютно никак не отреагируют, остановки поставок оружия точно не будет на что, может быть, как раз Патрушева и российское руководство рассчитывало. А вот то, что подложить при закладке, а там взрыв где-то около двух, 150-200 килограмм тротила, при закладке, допустим, взрывчатки заложить еще и остатки какой-нибудь ракеты, это легко сделать, потому То, що там росіяни показують, це зовсім не значить, що це було на самом деле. А що було на самом деле, Ми, навіть, узнаємо тільки після побіди, після того як будуть, якщо будуть проводитися деякі зіскання по цьому вопросу, також пане Романе, от повертаючись до наших фронтів, можемо вже сказати офіційно, бо Генштаб опублікував наступну інформацію, що сила оборони відкинули росіян від, від Вовчанська, і водночас маємо інформацію від бригадного генерала юстиції Сергія. Мельника на позивний Марсель він запевнив наступне, що Вовчанська під контролем збройних сил України ситуація стабільна, контрольована. Неймовірно, позитивні насправді новини просто звіться в під час нашої розмови. Це точно вартує окремого лайку від наших глядачів. Не забувайте про коментарі. Але пане Романе, питання до вас як до військового аналітика, то наскільки це свідчить, що нам вдалося стабілізувати вже ситуацію на харківському напрямку, Як би ви прокоментували от наступні новини. Ну, По-другому и быть не могло. Дело в том, что, да и мы с вами сколько говорили об этом, россияне э, там масштабно наступать не могут, нечем, неким и нечем. То есть там нет э, серьезного ударного соединения для того, чтобы выполнять задачи прорыва, выхода на оперативный простор и так далее и тому подобное. Оно э, выполняет задачи беспокоящие, вот так, такие, как сейчас они, пытаются выполнить по серой зоне, однозначно будут связывать наши войска. Вот даже, даже тройка части подразделения третьей бригады и то была переброшена. То есть они, в принципе, поставленную задачу военным российским руководством они выполнили, они связали те войска наши, которые там располагались, и еще и вытащили наши резервы на себя. Но это задача под уничтожение, потому восстановление нашей территории которым сейчас будут заниматься наши бригады на этом направлении. Это просто дело времени. Вопрос просто в целесообразности некоторых действий. Дело в том, что может быть стоит и заходить на российскую территорию. То есть в зависимости от некоторых географических точек на карте, то есть от высот, от рек, там нужно отстраивать линию обороны на линию боевого соприкосновения вдоль всей границы. Это очень важно. Это не только локация там под Харьковом, на Липце или там Волчанское. Это должна быть все 600 километров оставшейся границы между Украиной и Россией. Эта линия фронта должна быть, она и будет линией фронта. То есть либо россияне, либо мы однозначно начнем там боевые действия. То есть продолжим линию фронта практически до Белоруссии. Это просто дело времени, когда это будет и вот э, те действия которые сейчас проводятся на этом участке они уже должны э, за, заканчиваться как раз на устоявшейся линии боевого соприкосновения где-то рядом с границей не исключая возможности захода и на российскую территорию если надо будет допустим занять какую-то высоту для лучшей оборонительной позиции не я разумею то что войска россии сможет так Глибше просуватися і проти ще декілька десятків кілометрів, то можуть обстрілювати Харків з артилерії, окрім того, що продовжується обстріл Харкова ракетами С-300 і не тільки то ще може з'явитися і така загроза, якщо закріпиться за 25-30 кілометрів від міста. Ну, 25-30 это вряд ли они достанут. Это дальность максимальной работы некоторых видов. Они же не будут на нуле стоять. То есть артиллерия располагается где-то 5-7 километров от линии, от линии, боевого соприкосновения. Сейчас еще лучше. Потому для того, чтобы артиллерии обстреливать Харьков, это им надо подойти к границам Харькова, Харькова то есть к границам города. Это пройти километров 30. А наши, как минимум, там две линии обороны, они расположены вот как раз по Харькову. Там расположение линии обороны возможно было и возводить их между границей и Харьковом. Они и возведены. Почему россияне сейчас завязли, даже до Липцов не дошли. То есть они завязли в 3-4 километрах от линии обороны как раз вот в этой, в этой зоне обеспечения, так называемой. Чего не скажешь про Волчанск, но только из-за того, что Волчанск просто ближе к линии, к линии границы. А Поэтому вряд ли россияне дойдут до Харькова. Теми силами и средствами, которые у них сейчас есть, они могут проводить только вот такие операции на глубину ну, 3-4, может быть, 5-7, 3-4 километра в сторону Харькова, 5-7 в районе Волчанска и не более того. Пока не подведут, не подойдут резервы. Но вот пока перемещение резервов, на это направление никем не замечено. То есть э, те механизированные бригады э, россиян, которые готовы, допустим, пойти э, в образовавшийся прорыв, выйти на оперативный простор, расположены в районе Донецка. А почему, вот, исходя из расположения резервов, именно по резервам можно определить, где э, настоящий прорыв готовится. Так вот, таких резервов в районе, в районе Белгородской области на данный момент не наблюдается. Они все в районе Донецка. Значит, скорее всего, этот э, отвлекающий маневр, который россияне сейчас выполняют в районе Харькова и Волчанска, он э, направлен для того, чтобы подготовиться к прорыву в районе уже Донецка. Скорее всего, это такое покровское направление это оптимальный вариант. Там как раз несколько механизированных бригад, свеженьких еще стоят. От пара пане Романе, от продовження цієї теми неодноразово ми з вами в принципі говорили в наших ефірах і ви в інших своїх інтерв'ю говорите про стратегію росіян про щупування слабких місць лінії фронту наших збройних сил. І, от в контексті цієї стратегії я вас не можу не спитати традиційно про південь, от враховуючи фактично те, що відбулось на харківському напрямку за останні дні. Чи бачите, ви зараз передумову, що росіяни можуть спробувати? И ты схожим наступом же на пивне в районе Крынок и в районе Харсона? Ну, там точно нет. Правый берег для россиян в том количестве сил, средств, которые у них на данный момент есть, он для них не приступен. Они это прекрасно понимают. потому масштабных наступательных действий, там форсированием Днепра, там точно не будет. А попытки выдавить наш гарнизон из рынок, они будут постоянны. И ровно столько, сколько мы будем там удерживать этот плацдарм на левом берегу, пока не разовьем это уже в оперативный, этот тактический плацдарм не разовьем в оперативный, не начнем свое форсирование Днепра в сторону Крыма. Но это только после захода достаточного количества самолетов. Вот где еще россияне, ну, по крайней мере, на этом направлении могут подвигаться, это район Работина. То есть они будут пытаться срезать это вклинение наше, в линию обороны там примерно 10 километров для россиян это большая проблема они прекрасно понимают что при заходе f 16 в достаточном количестве и это направление может стать ударным с движением на так на мелитополь после уничтожения керченского моста перерезание этого сухопутного коридора крымская группировка останется в оперативном котле и потому они вот если у них на этом участке на южном участке фронта будут оставаться резервы и Дополнительні сіли средства для виполнення задачі все-таки на роботівські виступ. Також, пане Романе, ну на кінець цікавиться наша аудиторія, бо в чергове активізувалася міга. Сьогодні лише за сьогодні вже мали три тривоги по всій Україні, бо в чергове злітали міги, носі кінжалів. То що зараз пошукують росіяни? Та чи слід очікувати найближчим часом можливо масовних ракетних обстрілів по Україні? Россияне имеют на нашей территории такую серьезную разветвленную систему давно инфильтрованных агентов. В основном это разведка, военная разведка, войсковая разведка по некоторым направлениям ближе к границе. И для них сейчас очень важно маршруты захода военной помощи от наших партнеров. Она идет довольно-таки серьезная, то есть мощными потоками пытаются восполнить те, те несколько месяцев недопоставки нам. И, и вот эти большие партии россияне пытаются где-то вычислить, передать, допустим, на систему управления, попытаться их уничтожить. Либо в, на маршруте следования, либо в точках перегрузки, разгрузки и погрузки. Это очень важно, почему сейчас очень большая проблема может быть, у людей, которые, будут, которые живут рядом с железнодорожными развязками, вокзалами, может быть, мостами железнодорожными и так далее и тому подобное. То есть россияне прекрасно понимают, они знают, где эти точки разгрузки и погрузки. То есть последнее время они как раз туда пытаются доставать. Кинжал да, и для этого им и нужен. То есть это ракета, которая, в принципе, может до любой, это аэробаллистическая ракета, которая может достать до любой точки України тому механізми в від удара надо максимально задействовать, Ну і быть предельно акуратним. То з любой момент кінжал може бути зброшений, выполнена бойова задача. Пане Романе, і на сам кінець вже точно ви згадували про допомогу від наших партнерів, і стало відомо від видання Ель і з посиланням на неназваних співрозмовників в уряді однієї країни. А саме Міністерство оборони Іспанії завершує підготовку нового пакету військової допомоги для України. До його складу війдуть артилерійські снаряди. Окрім них, що ще має війти. Звісно, якщо вам про це відомо, ну, однозначно, Іспанія нам буде передавати ракети для патріотів, Снаряди само собою і техніку Є в з Іспанією, будуть передати нам воєнну техніку. Потому это как раз вот этот, э, эта помощь. Но очень важно как раз от Испании получать э, ракеты для зенитно ракетных комплексов. У них достаточно серьезные запасы есть, и они сейчас начинают производить э, ракеты ПАК-3 к патриотам. То есть это противобаллистические ракеты. Это тот расходник, практически, который э, нам постоянно необходим. Пане Дякую вам за як завжди змістовну розмову. Дякую за вашу аналітику. та чіткі відповіді я нагадаю, спілкувався з Романом Світаном, військовий експерт, влючик інструктор поколник запас Української армії. Як завжди, відповідав на найголовніше питання цього дня. З вами Владислав Дислав Слава Білан. От прямо зараз поставте цьому відео лайк. Якщо вам сподобалось, звичайно, також напишіть коментар, звідки ви нас дивитесь, та щоб ви спитали в пана Романа Світана. Чи погоджуєтеся ви з аналітикою? с а пана Романа Світана, також подпишитесь на наш YouTube канал и увидимся на Забаром в эфире на 2 4